волны и скалы. Волны ласкали скалы. Скалы ласкали волны. Было их чувство безмолвным, пена соития сладкой. Так, вдохновляя природу и соблазняя влюбленных, нежились камни и воды в море, как слезы с соленым, и постигало сознание тайну взаимного чувства, так, вдохновляя искусство, дух снисходил в мироздание. Волны ласкали скалы, скалы ласкали волны, было их чувство безмолвным, пена соития сладкая.